Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Надежда Тэфи. Кошки. Читает Алексей Зеленский. Я позвонила. За дверью голос Оли, я его отлично узнала, отчетливо проговорил. «Анна, открой скорее. Я не могу встать. Николай держит меня за плечо и дует мне в нос». «Николай?» — подумал я. «Почему вдруг Николай? Ее мужа зовут Дмитрий, Митя. Положим, я не была здесь уже 3 года. За это время многое могло измениться. Был Митя, а теперь, значит, какой-то Николай». Горничная открыла дверь. И вдруг восторженный вопль. «Милюсеньки мои маленькие! Дусики мои пусики!» «Однако, как она меня любит!» — улыбнулась я. Оля, пушистая, душистая, золотистая, такая же, как была 3 года тому назад, подбежала ко мне, рассеянно чмокнула меня в щеку и, повернувшись лицом в столовую, умиленно заговорила. «Ну посмотри, ну разве не прелесть?» В столовой на обеденном столе сидел толстый бурый кот и зевал. «Это Николай», — представила мне Оля кота, «но мы его чаще называем Яковом. Ты можешь его погладить только не сверху головы, а по животу. И не делай, пожалуйста, резких движений. Эти коты резких движений не любят». У меня не было ни малейшего желания гладить толстого кота по животу, и я только сочувственно покачала головой. «Франц! Франц!» — позвала хозяйка. Это она зовет лакея, чтобы он помог мне снять шубку. «Не беспокойся, Олечка, я сама». Она посмотрела на меня с недоумением. «Как сама? Он на твой голос не пойдет». «Франц! А вот и мы!» Из-за портьеры плавно вышел второй толстый бурый кот, потянулся и подрал когтями ковер. «Франчик!» — заворковала Оля. «Иди ко мне, моя птичка, иди, моя звездочка, иди, мой красавец неземной». «Кс, кс!» — позвала я. Исключительно из светской любезности, потому что мне было совершенно безразлично, подойдет к нам бурый кот или нет. «Ах, что ты делаешь?» — в ужасе воскликнула Оля. «Разве можно этих котов так звать? Это же не простые коты, это сиамские, это дикие звери. Они в Сиаме служат как стража. У королевского трона всегда стояли такие коты и стерегли короля. Они свирепые, сильные и абсолютно неподкупные. Они едят исключительно одно сырое мясо. Оттого они такие и сильные. Они еще едят варенье, копченую рыбу, жареную телятину, сухари, сыр, печенье. Ну, вообще очень многое едят. Оттого они такие и сильные. И они безумно храбрые. Такой кот один бросается на бешеного буйвола. «Ну, это, вероятно, не так часто встречается», — холодно сказала я. «Что не встречается?» «Да бешеные буйволы. Я, по крайней мере, за всю свою жизнь...» «Ну так ведь мы же не в Сиаме», — тоже холодно сказала Оля. «Ах да, я забыла. Где же твои чемоданы? И почему ты не снимаешь манто? Ой, вообще все как-то странно. Я так рада, что ты наконец согласилась у нас погостить. Сестра Мэри придет к завтраку. Она тоже безумно рада тебя видеть и требует, чтобы ты непременно хоть один денек погостила у нее тоже. Но это, конечно, между нами. Она завела себе 2 собак и совершенно от них одурела. Ну, понимаешь ли, совершенно и окончательно. Ну, впрочем, ты сама увидишь. Ой, но какая ты милочка, что приехала, какая ты Дуся!» Она сморщила носик и потерлась щекой о мою щеку, совсем как кошка. «Пойдем, я покажу тебе твою комнату. А вот здесь ты будешь спать, вот здесь отдыхать, здесь письменный стол, радио, граммофон, тут лежат коньки, если случайно понадобится. Окна выходят в сад, тишина. Ай, только я должна тебя предупредить, чтобы ты не закрывала дверь, потому что Франц любит иногда ночью приходить на эту кровать. Так что ты не пугайся, если ночью он прыгнет на тебя. А вот и Мэри». Мэри, высокая, гладко причесанная, в строгом тайере, честно посмотрела мне прямо в глаза и, как писалось в старинных романах, крепко по-мужски пожала мне руку. «Искренне рада», — сказала она глубоким контральто. 3 года не видались. Постарела ты, голубушка, изрядно». «Мэри!» — с негодованием остановила ее Оля. «Ну что ты говоришь? Наоборот, она такая Дуся. Она даже посвежела за эти годы». Мэри сердито сдвинула брови.
Прежде всего, почему я Мэри? Почему, когда мы одни, ты зовешь меня Марьей, а как здесь посторонние, я немедленно превращаюсь в Мэри? И потом, почему не сказать правду близкому человеку? Зачем уверять, что она посвежела? Ведь за глаза ты про нее этого не скажешь. Она чудная, прелестная, я ее обожаю, но лгать ей в глаза не намерена, потому что слишком ее уважаю. «Смотри!» Вдруг переменила она тон обличительный на испуганный. «Смотри, твой проклятый кот прыгнул на буфет, он разобьет чашечки!» «Никогда!» — с гордостью сказала Оля. «Эти коты необычайно ловкие. Они часто ходят по столу среди хрусталя и никогда ничего не заденут. Это ведь совершенно особая порода». «А голубой сервиз?» — сказала Мэри. «А китайская ваза? А лампа? Чудная фарфоровая лампа? А хрустальный бокал для цветов?» «Ну так что ж?» — холодно отвечала Оля. «Они переколотили все хрупкое, теперь уж не страшно». «Ага!» — торжествовала Мэри. «Сама признаешь, что...» «Ну, однако, идем завтракать», — прервала ее Оля. Толстые коты ходили между приборами, обнюхивали хлеб, тарелки. «Милочки мои», — умилялась хозяйка, — «ну разве не прелесть? Тютики мои чудесные». А Мэри говорила мне вполголоса: «Со мной она никогда так не нежничает, а ведь я ей родная сестра. А что бы она сказала, если бы я вот так влезла бы на стол, когда вы завтракаете, тыкалась бы носом в тарелке и возила бы хвостом по горчице?» «Ну как ты можешь себя сравнивать?» «Конечно могу. И это сравнение, конечно, не в пользу твоего паршивого кота. Я человек, царь природы». «Ну перестань, пожалуйста». Мэри сделала нетерпеливое движение, и вилка со звоном упала на пол. Коты вздрогнули, в одно мгновение спрыгнули на пол и, подталкивая друг друга, бросились вон из комнаты. «Ах, какая ты неосторожная! Разве можно их так пугать?» «А ведь ты всегда уверяешь, что они чрезвычайно храбры и бросаются на буйволов». Оля покраснела. «Знаешь, милочка», — обратилась она ко мне, и этим подчеркивая, что совершенно не интересуется замечанием Мэри. «Знаешь, эти коты — удивительные охотники. Их всеми дрессируют на слонов, на тигров. Недавно к нам в окно залетела птичка. И вот в одно мгновение Франц подпрыгнул и поймал ее в воздухе. И потом, как дикарь, плясал со своей добычей. Он держал ее высоко в передних лапах и плясал. Потом живо подбросил ее, подхватил и мгновенно сожрал всю целиком, с клювом, с перьями. «Низость!» — отрубила Мэри. «Гнусные инстинкты. Собака никогда...» Жизнь вошла в свою колею. Уехала Мэри, взяв с меня слово погостить у нее. Оли часто не было дома. Я оставалась одна в большой тихой квартире, одна с двумя котами. Один из них, тот, который плясал танец победителей с мертвой птичкой в лапах, не обращал на меня ни малейшего внимания и даже подчеркивал, что я для него не существую. Он нарочно ложился на пороге, когда видел, что я иду из комнаты, шагал через меня, если ему так было удобнее пробраться в угол дивана. Когда я писала, он садился прямо на бумагу, причем для пущего презрения спиной ко мне. Сдвинуть его, тяжелого и толстого, было трудно, и я писала письма вокруг его хвоста. Иногда неслышным диким прыжком он отделялся от пола и взлетал под самый потолок на кафельную печку, и там, подняв хвост дугой, вертелся как тигр на скале. Но главное его занятие, наиболее выражающее презрение ко мне, заключалось именно в том, чтобы не давать мне проходу. Здесь он даже шел на известный риск, потому что сплошь и рядом, в потьмах, я наступал ему на лапу, и он с визгом бежал на меня жаловаться хозяйке. Но системы своей он не бросал. Может быть, надеялся, что в конце концов удастся свалить меня на пол? Второй кот, Николай, он же Яков, вел себя иначе. Этот садился передо мной на стол и глазел на меня, как говорится, во все глаза. Глаза у него были огромные, бледно-голубые, с большими черными зрачками. Так смотрел он на меня полчаса, час, и ничего ему не делалось. Спешить, очевидно, было некуда. Сидит и смотрит. Как-то утром просыпаюсь от того, что кто-то дотронулся до моих колен. Кот. Кот Николай. Он медленно, мягко переставляя лапы, насторожившись, словно прислушиваясь, шел к моему лицу.
Я прищурила глаза. Он вытянул морду, подул мне носом на брови, на ресницы, на рот. Щекотно, смешно. Я открыла глаза. Он отодвинулся, прилег и зажмурился. Спит. Я тоже зажмурилась, будто сплю, и из-под тишка через ресницы наблюдаю. Кот спит. Однако вижу, один глазок чуть-чуть поблескивает щелкой. Подлец подсматривает. Какое нечестное животное. Собака никогда бы... Положим, я сама тоже зажмурилась и подсматриваю. Но ведь я человек, царь природы, я произвожу наблюдение над животным. Одним словом, мало ли что. Кот поднялся, подул мне прямо в нос, вытянул лапу и, втянув поглубже когти, вдруг потрепал меня по подбородку. Потрепал снисходительно, свысока и очень оскорбительно, как какой-нибудь старый жуир, понравившуюся ему горничную. Я открыла глаза. «Сейчас же уходите отсюда вон!» — громко приказала я. «Нахал!» Я произнесла эти слова совершенно спокойно, без всякой угрозы. Но эффект получился потрясающий. Кот выпучил глаза, вскинул лапы, мелькнул в воздухе вздернутый хвост, и все исчезло. Кот удрал. Искали кота 3 дня, дали знать в полицию, кот исчез. Хозяйка была в отчаянии, я помалкивала. На 4-й день, выходя из дому, увидел я своего оскорбителя. Он сидел на заборе, отделяющем наш садик от соседнего, сидел спиной ко мне. «Ага», — сказал я насмешливо, — «так вот ты где». Кот нервно обернулся, испуганно выкатил глаза, и тут произошло нечто позорное, нечто неслыханно позорное не только для сиамца, красы Королевской гвардии, но и вообще для каждого существа котячей породы. Кот свалился. Потерял равновесие и свалился по ту сторону забора. Треск сучьев, скрип досок, все стихло. Кот свалился. Так кончился наш роман. Вечером я уехала. Трубка. Никогда мы не знаем, что именно может повернуть нашу жизнь, скривить ее линию. Это нам знать не дано. Иногда нечто, к чему мы относимся как к явному пустяку, как к мелочи, тысячи тысяч раз встречавшиеся и пролетевшие мимо бесследно, это самое нечто вдруг сыграет такую роль, что во все дни свои ее не забудешь. Примеры, пожалуй, и приводить не стоит, как будто и так ясно. Вот идет человек по улице, видит, лежит пуговица. Уж не моя ли? В эту минуту, то есть как раз в то время, когда он пригнулся к земле и не видит, что около него делается, проходит мимо тот самый человек, которого он тщетно разыскивает уже несколько лет. Или наоборот. Приостановился человек на 1 минуту, чтобы взглянуть, не его ли это пуговица, и этой минутной задержки было достаточно, чтобы, подняв голову, он встретился нос к носу с кем-то, от кого уже несколько лет всячески удирал и прятался. Но та история, о которой я хочу рассказать, несколько сложнее. Жил-был на свете некто Василий Васильевич Зобов. Существо довольно скромное. Явился он в Петербург откуда-то с юга и стал работать в газете в качестве корректора. Корректор он был скверный. Не потому что пропускал ошибки, а потому что исправлял авторов. Напишет автор в рассказе из деревенской жизни. «Чего тебе надоть?» — спросил Вавила. А Зобов поправит. «Чего тебе надо?» — спросил Вавила. Напишет автор. «Как вы смеете?» — вспыхнула Елена. А Зобов поправит. «Как вы смеете?» — вспыхнув, сказала Елена. «Зачем вы вставляете слова?» — злится автор. «Кто вас просит?» «А как же?» — с достоинством отвечает Зобов. «Вы пишете, что Елена вспыхнула, а кто сказал фразу «как вы смеете» остается неизвестным. Дополнить и выправить фразу лежит на обязанности корректора». Его ругали, чуть не били и в конце концов выгнали. Тогда он стал журналистом. Писал горячие статьи о городской детворе, об отцах города и общественном пироге, о грабиловке и недобросовестном товаре мороженщиков. На пожары его не пускали. Его пожарный репортаж принимал слишком вдохновенно нероновские оттенки. Лабаз пылал. Казалось, сама Этна рвется в небеса раскаленными своими недрами, принося неисчислимые убытки купцу Фертову с сыновьями.
На пожары его не пускали. Он вечно вертелся в редакции, в типографии, перехватывал взаймы у кого попало и вечно что-то комбинировал. Причем комбинации эти, хотя были крепко обдуманны и хлопотно выполнены, редко приносили ему больше полтинника. Внешностью Зобов был плюгав, с черненькими обсосанными усиками и сношенным в жгут ситцевым воротничком. Мягкий теперь в моде. Семейная жизнь его, как у всех не имеющих семьи, была очень сложная. У него была сожительница, огромная пышная Сусанна Робертовна, дочь покойного театрального деятеля, попросту говоря, циркового фокусника. У Сусанны была мамаша и 2 детей от 2 предшествующих Зобову небраков. Глухонемой сын и подслеповатая девочка. Сусанна сдавала комнаты, мамаша на жильцов готовила, Зобов жил как муж, то есть не платил ни за еду, ни за комнату и дрался с Сусанной, которая его ревновала. В драках принимала участие и мамаша, но в бой не вступала, а стоя на пороге руководила советами. Так шла в широком своем русле жизнь Василия Васильевича Зобова. Шла, текла и вдруг приостановилась и повернула. Вы думаете, какая-нибудь необычная встреча, любовь, нечто яркое и неотвратимое? Ничего даже похожего. Просто трубка. Дело было так. Шел Зобов по Невскому, посматривал на витрины и довольно равнодушно остановился около табачного магазина. Магазин был большой, нарядный и выставил в своем окошке целую коллекцию самых разнообразных трубок. Каких тут только не было. И длинные старинные чубуки с янтарными кончиками, и какие-то коленчатые, вроде духового инструмента, с шелковыми кисточками, тирольские, что ли. И совсем прямые, и хорошенькие толстенькие, аппетитно выгнутые, чтобы повесить на губу и, чуть придерживая, подтягивать дымок, носогрейки. Долго разглядывал Зобов эти трубки и, наконец, остановился на одной и уже не отводил от нее глаз. Это была как раз маленькая, толстенькая, которую курильщик любовно сжимает всю в кулаке, трубка старого моряка английских романов. Смотрел на нее Зобов, и чем дольше смотрел, тем страннее себя чувствовал, словно гипноз. Что же это такое? Что-то милое, что-то забытое, как определенный факт, но точное и ясное, как настроение. Вроде того, как если бы человек вспоминал меню съеденного им обеда. Что-то такое было еще, такое вкусное, какое-то деревенское. Ах да, жареная колбаса. Вкус, впечатление — все осталось в памяти, забыта только форма, вид, название, давшие это впечатление. Так и тут. Стоял Зобов перед толстенькой трубкой и не знал, в чем дело, но чувствовал милую, давно бывшую и не вернувшуюся радость. Английская трубочка, старый капитан. И вдруг заколыхалась, разъехалась в стороны туманная завеса памяти, и увидел Зобов страницу детской книжки и на странице картинку. Толстый господин в плаще, нахмурившись, сжимает бритой губой маленькую толстенькую трубочку. И подпись: «Капитан бодрствовал всю ночь». Вот оно что! Зобову было тогда лет 10, когда этот капитан на картинке бодрствовал. И от волнения и великого восхищения Зобов прочел тогда вместо «бодрствовал» слово в детском обиходе не только редкого, но прямо небывалого. Прочел Зобов «бодрствовал». Капитан бодрствовал всю ночь. И это бодрствование ничуть не удивило его. Мало ли в таких книжках бывает необычайных слов. Рейс, пардеки, галсы, какие-то кабельтовы. Среди этих таинственных предметов человеку умеющему вполне возможно было и бодрствовать. Какой чудный мир отваги, честности, доблести, где даже пираты сдерживают данное слово и, не сморгнув, жертвуют жизнью для спасения друга. Задумчиво вошел Зобов в магазин, купил трубку, спросил английского, непременно английского табаку, долго нюхал его густой медовый запах, тут же набил трубку, потянул и скосил глаз на зеркало. Надо усы долой.
В редакции, уже наголо выбритый, сидел тихо, иронически, по-американски, опустив углы рта, попыхивал трубочкой. Когда при нем поругались два журналиста, он вдруг строго вытянул руку и сказал назидательно: «Тсс! Не забудьте, что прежде всего надо быть джентльменами». «Что?» — удивились журналисты. «Что он там брешет?» Зобов передвинул свою трубочку на другую сторону, перекинул ногу на ногу, заложил пальцы в проймы жилетки. Спокойствие и невозмутимость. В этот день он у товарищей денег не занимал. Дома отнеслись к трубочке подозрительно. Еще более подозрительными показались бритое лицо и невозмутимый вид. Но когда он неожиданно прошел на кухню и поцеловал ручку у мамаши, спросил, не может ли он быть чем-нибудь полезен, подозрение сменилось явным испугом. «Уложи его скорее!» — шептала мамаша Сусанне. «И где это он с утра накачался? Где, говорю, набодался-то?» И вот так и пошло. Зобов стал джентльменом и англичанином. «Зобов», — сказал кто-то в редакции, — «фамилия у вас скверная, дефективная. От дефекта, от зоба». «Да», — спокойно отвечал Зобов. «Большинство английских фамилий на русский слух кажутся странными». И потянул трубочку. Его собеседник не был знатоком английских фамилий, поэтому предпочел промолчать. Он стал носить высокие крахмальные воротнички и крахмальные манжеты, столь огромные, что они влезали в рукава только самым краешком. Он брился, мылся и все время либо благодарил, либо извинялся. И все сухо, холодно, с достоинством. Пышная Сусанна Робертовна перестала его ревновать. Ревность сменилась страхом и уважением. И смесь этих двух неприятных чувств погасила приятное — страсть. Мамаша тоже стала его побаиваться. Особенно после того, как он выдал ей на расходы денег и потребовал на обед кровавый бифштекс и полбутылки портеру. Дети при виде его удирали из комнаты, подталкивая друг друга в дверях. Перемена естества отразилась и на его писании. Излишний пафос пропал, явилась трезвая деловитость. Раскаленные недра Этны сменили сухие строки о небольшом пожаре, быстро ликвидированном подоспевшими пожарными. Всякая чрезмерность отпала. Все на свете должно быть просто, ясно и по-джентльменски. Единственным увлечением, которое он себе позволял и даже в себе поощрял, была любовь к океану. Океана он никогда в жизни не видел, но уверял, что любовь эта у них у всех в крови от предков. Он любил в дождливую погоду надеть непромокайку, поднять капюшон, сунуть в рот трубку и, недовольно покрякивая, пойти побродить по улицам. Это мне что-то напоминает. Не то лето в Исландии, не то зиму у берегов Северной Африки. Я там не бывал, но это у нас в крови. — Василий Васильевич, — ахла мамаша, — но ведь вы же русский. — Да, если хотите, — посасывая трубочку, отвечал Зобов. — То есть фактически русский. — Так отчего ж дурака-то валять? — не унималась мамаша. — Простите. Холодно, вежливо отвечал Зобов. Я спорить с вами не буду. Для меня каждая женщина — леди, а с леди джентльмены не спорят. Сусанна Робертовна завела роман с жильцом акцизным. Зобов реагировал на это подчеркнутой вежливостью с соперником и продолжал быть внимательным к Сусанне. Революция разлучила их. Зобов оказался в Марселе, Сусанна с мамашей и детьми, по слухам, прихватив с собой жильца акцизного, застряла в Болгарии. Зобов, постаревший и одряхлевший, работал сначала грузчиком в порту, потом там же сторожем, и все свои деньги, оставив только самые необходимые гроши, отсылал Сусанне Робертовне. Сусанна присылала в ответ грозные письма, в которых упрекала его в неблагодарности, в жестокосердии, и, перепутав все времена и числа, позорила его за то, что он бросил своих несчастных, убогих детей, предоставив ей, слабой женщине, заботу о них. Он иронически пожимал плечами и продолжал отсылать все, что мог, своей леди. Эпилог наступил быстро. Возвращаясь с работы, потерял трубку. Долго искал ее под дождем, промок, продрог, схватил воспаление легких. 3 дня бредил штурвалами, кубриками, кабельтовыми.
Русский рабочий с верфи забегал навестить, он же принял его последнее дыхание. «Вставай, старый Биль!» — пробормотал умирающий. «Вставай, скорее наверх! Великий капитан зовет тебя!» Так и умер старый Биль, англичанин, мореплаватель и джентльмен, мещанин Курской губернии, города Тима, Василий Васильевич Зобов. Без слов. Эта кошка была прибезобразная, начала свой рассказ милая дама. Главная расцветка. По фигуре ничего себе, кошка как кошка, но вот расцветка подгуляла. По светлому фону черные пятна. Это, конечно, в кошачьей внешности встречается довольно часто, но дело в том, что у этой кошки, о которой идет речь, пятна были расположены, так сказать, с большим юмором. Под правым глазом черное полукольцо, как у пьяницы, которому подбили глаз кулаком. Другое пятно закрывало правое ухо и полглаза, словно лихо сдвинутая на бекрень шапка. Над хвостом нечто вроде вензеля с сиянием. И главное, нашлепка на середине носа, которая как бы переламывала нос пополам, ну, словом, дальше идти некуда. И вот эта кошка полюбила восторженной жертвенной любовью. Полюбила она меня. Собственно говоря, я этого чувства не добивалась и не поддерживала, даже просила хозяйку этой кошки: «Уберите вы ее ради бога, меня от нее тошнит». Ничто не помогало. Как только я приходила, моментально появлялась и кошка и не отходила от меня ни на шаг. Она терлась о мою ногу, выгибала спину, мурлыкала, лезла ко мне на колени, и, так как я ее не хотела погладить, то она сама, поджав когти, хлопала меня по руке. Все это еще можно было вынести. Но вот однажды сижу я у этой самой кошкиной хозяйки, и мне говорят: «Смотрите, смотрите, она вам что-то несет». Смотрю. Идет эта уродина, идет довольно спокойно и торжественно, можно сказать, сознательно идет через всю комнату прямо ко мне и тащит что-то в зубах, вроде клубочка. Подошла, поднялась на задние лапы и положила мне на колени полудохлую мышь. Ой, что со мной было, я подробно рассказывать не стану. Скажу одно: я никогда не думала, что я умею так громко визжать. Потом, конечно, рассказывала об этом событии, и рассказ мой вызывал умиление над трогательным поступком невинного зверя. Я охотно принимала участие в этом умилении. Не хотелось только повторения этого редкостного явления. И факт сам по себе довольно неаппетитный. Конечно, если смотреть глубоко, то увидишь, как темная звериная душа, полюбив, отдала все, что у нее есть на свете. Ведь ничего, ровно ничего, никакого имущества у этой корявой кошки не было. Все отдала. Это, конечно, так. Это потрясает и удивляет, и умиляет. Но если взглянуть на дело просто, без всякой глубины, то что получается? Получается, что поганая кошка положила мне на колени дохлую мышь. И от таких историй, как бы ни была чудесная их глубина, всякой, наверное, заранее наотрез откажется. «А у меня тоже была любовная история в этом роде», — сказала приятельница милой дамы. Но героиня этого романа не кошка, а чином пониже. Мышь. Меня полюбила мышь. И было это дело вот как. Я когда-то много занималась музыкой. Жили мы тогда в нашем старом петербургском доме. Как сейчас помню, была ранняя весна, мутные северные сумерки. Я могла долго играть, не зажигая лампы. Разучивала я что-то сложное, кажется, Листа. И вот как-то остановившись, слышу тихий шорох. Обернулась — мышка. Сидит тихо. Я стала играть дальше. Посмотрела — сидит. Даже подвинулась чуть-чуть ближе. И представьте себе, каждый вечер, как я за рояль, так моя мышка вылезает и слушает. А иногда поднимает мордочку и чуть-чуть попищит, посвистит. Так мы с ней вместе исполняли Листа несколько недель. Под конец она уже совсем со мной не стеснялась, подходила близко, садилась у самой ножки рояля, одним словом, совсем свои люди, друзья-музыканты. И вот как-то мышка пропала. Сколько-то времени ее не было. Раз села я за рояль, взяла несколько аккордов, прежде чем развернула ноты, как вдруг слышу тихий-тихий писк. Оборачиваюсь и вижу картину. Вылезает из-за портьеры моя мышь, а за нею целая вереница крошечных, розовых, противных, голых мышат
совсем новорожденных. А она ведет их за собой, оглядывается, потом так педантично села и смотрит то на них, то на меня. Мне, значит, рекомендует. Вот они. А им показывает. Вот, дети, как нужно вести себя в концертах. Мне, конечно, очень было жаль, но все же пришлось велеть лакею, чтобы утром разыскал под портьерой щель и забил ее. Сами понимаете, что мне было делать с целым мышиным выводком. Но все-таки это ведь очень мило, что она так доверчиво привела ко мне, к своему испытанному другу своих прелестных деток. Идемте, идемте, здесь интересная музыка, здесь мы отдохнем душой. А я забила щель, но что поделаешь. «И я знал в своей жизни такую бессловесную любовь дикого зверька», — сказал наш друг старый доктор. «Не совсем зверька, но почти. Это был человечек, но такой примитивный, не сложнее вашей кошки и голый, как ваши мышата. Ничего у него не было. Человечек этот был якут, Калай. Звали его Калай. Это, помнится, была такая история на севере нашего Отечества. Кто-то из начальства, желая выслужиться, объявил, что не то 300, не то 500 человек якутов изъявили желание креститься, но чтобы непременно называться в честь государя Николаем. Не знаю, получило ли усердное начальство желаемую благодарность, но Николаев среди якутов появилось тогда много. Звались они между собою больше Калай, Колым, но все это были Николаи. А встречался я с ними в том полевом госпитале, которым заведовал во время войны. Их, уже не помню почему, пригнали в наши края рыть окопы. Вот из этих окопов они и попадали прямо к нам на койки, на солому, на подстилки, потому что цинга и тиф валили их сотнями. Тяжелые это были пациенты. По-русски почти никто не говорил, докторов боялись, лекарства боялись, дотронуться до себя не позволяли, да и наше положение было трудное. Медикаментов не хватало, за мясом приходилось гонять за 20 верст пешком, потому что пробираться приходилось по колено в воде, так раскисли все болота кругом. Словом, кошмар. Якуты наши были все маленькие, и, на наш взгляд, все на одно лицо. Видели вы когда-нибудь тряпичные куклы? Шарик из ваты обертывают тряпкой и рисуют круглые брови, глаза точечками, ноздри и рот. Все плоское. Вот такие были у них лица. И злые они были, ужас. От страха, от страдания, от тоски. Трудно было с ними. Вот как-то зовет меня дежурная сестра, не может справиться. Принесли нового больного, и он не дает до себя дотронуться. Санитару укусил, а ей в лицо плюнул. Я пошел. Он лежит, маленький, на вид совсем мальчишка, лежит и воет. Я подошел и стал тихонько, ласково говорить, как с грудным ребенком или с собакой, не выбирая слов, а главное, заботьтесь об интонации. А он все воет и воет. Однако стал делать паузы, притихнет и прислушается. А я все говорю, все тихо, все ласково. Он стал делать паузы подольше. Тут я осмелел, присел к нему на койку, протянул руку. Он ничего. Тогда я стал гладить его по голове. Волосы у него были жесткие, как звериная шерсть. Он притих, слушает. Я мигнул санитару. Тот сдернул с него тряпье, сделал впрыскивание. Наш Калай совсем стих, дал себя осмотреть. Плох он был, бедняга, совсем безнадежен. Только когда я подходил, в узеньких щелочках всегда блеснет огонек. Он даже что-то говорил мне так доверчиво, как к своему, и так робко, как к беспредельно высшему и чтимому, что, наверное, считал меня чем-то вроде важного шамана. Как-то раз, увидя меня, он особенно заволновался и даже стал смеяться, и замахал руками, словно подзывал к себе. Я подошел. И он, захлебываясь радостным смехом, вытащил из-под подушки грязный обрывок какого-то журнала и мыча толковал мне что-то. Я взял бумажку. Это была вырванная откуда-то иллюстрация, изображающая якута, нарты и собак в упряжке. Я полюбовался, пощелкал языком, поулыбался и погладил Калая по его шерстяным волосам. Он был очень счастлив и взволнован, даже чересчур. Соседние больные тоже подняли головы и щелкали языками. Все уже знали, какое у Калая сокровище, и гордились вместе с ним. Время шло. Ужасное время. Дождь лил не переставая, выбраться из нашей трясины не было никакой возможности, люди гнили заживо. Из соседних мест, где работали пленные венгерцы, приходили вести еще страшнее. Посланные за мясом за 30 верст, от них было дальше, чем от нас, уже не возвращались. Они не убегали, нет, они просто умирали по дороге.
Но те хоть враги, а ведь здесь свои, жалко. И вот получаю я, наконец, долгожданное предписание. Переводят меня на другое место. Что будет, не знаю, но хоть из болота выберусь, и то, слава богу. Добрался до нас и мой заместитель. На его счастье дожди прекратились и начало подмораживать, а то я и с предписанием не мог бы двинуться. Вот пошел я сдавать ему своих больных. Те уже знали, что я ухожу. Кто понимал по-русски, объяснил остальным, и вижу, мой Калай смотрит на меня и шарит что-то по своей подстилке, по рваной своей рубахе. Спрашиваю соседа, тот понимал по-русски. Чего он? А он ищет, что тебе подарить. Ничего нет, а он тебя любит. У Калая ничего не было, ну, совсем ничего. Казенная подушонка, простыня, рубаха. У него как есть ничего. И с таким отчаянием смотрели на меня узенькие полоски его глаз, что вся эта простая комическая маска, которую дала ему природа вместо лица, вдруг сделалась трагической, как на фронтоне древнего театра. Я протянул к нему руку. «Калай», — говорю, — «не надо, Калай». И вдруг лукаво сверкнули узкие глазки, поплыли в сторону щеки, Калай засмеялся. Засмеялся, сунул руку под подушку и вытащил тот самый замусоленный обрывок журнала, где был якут с собаками. Он великодушным, щедрым движением втиснул листок мне в руки и даже слегка оттолкнул меня. «Иди, мол, уноси свое счастье». И смеялся так, что слезы навернулись ему на глаза. И я взял замусленную бумажку и бережно спрятал в карман, и нагнулся, и поцеловал Калая в шерстяную его голову, и унес с собой драгоценный дар. Самый драгоценный, какой я получил за всю мою жизнь. В этой бумажке отдал мне человек все, что у него было на земле. Ну вот вы и дослушали историю до конца. И что-то мне подсказывает, что она вам понравилась. Поэтому буду рад вашей подписке, лайку, комментарию, а также делитесь с друзьями. Ну а если уж совсем раздухаритесь, так что удержу не будет, можете поддержать мой канал материально. Все реквизиты в описании ролика. Дабы чтец попил кофе и больше радовал вас хорошим материалом. Спасибо.